Окей, это выглядит нормально. Ну да, чтобы себя эту фигню снять. О, да, вижу. Фак, говно, ублюдок, козел, говноед, скотина. Будем все-таки придерживаться кое-каких правил чести. Вау. Окей, окей. Окей, if you're gonna go this way. Oh, no. Oh, get countered, bitch. Stamina. Okay, that was pretty easy. Okay, это было легко. Вот она я. Что ты скажешь в свое оправдание? Да. Свое оправдание. Энн еще коробку накинула. Защитилась коробкой, окей. А я слежу за тобой. Крайне жесткий буллинг только что произошел. Кому-то этого не понял. Простите. Это было хорошо. Посмей померить, пока я иду за едой, я тебе шо. Попробуй мне померить. Окей, окей. Держим за... What the fuck was that? Энн все это время тут сидит. Так, вот она. Или они что-то еще думали? Did you miss me, boys? О боже. Он пожертвовал столом. Теперь мэм ест сэндвич. Пока один из солдат героически жертвует собой. Ладно, опять уходим в калибровку. Па-па-па-пам. Аллилуйя. О, привет, друг. Как ты? Эй. Зачем ты... Это не друг, это не друг, это не... Баня Лэнд, за что? За что ты ее так? У меня просто, видимо, сообщение о бане в моем чате не высвечивается пока. Не вздумай банить, Энн. Нет. Она тебя из бана укусит. Видишь, за душу тебя из-под бана укусила. И чтобы эта дуинда ушла, надо с ней сходить на свидание. Мне очень жаль. А, нет, это не она. К счастью. А, нет, это она. Я ничего не буду брать, потому что мне...
Helicopter, helicopter. Парк, офер, парк, офер. Версия. Ладно, как говорится, это уже это тестовый стрим, так что все может идти не так. Окей. Окей, это уже то. Так, теперь калибровка. О, да. Ладно, это дерьмо может как-нибудь отвлеку. Нет. Теперь мы снова... Мы теперь маним и байфу. Ой. Смотрите, какие маленькие у нас ручки. У нас даже рога есть. О май. Okay, hello everyone. Well, tonight we're gonna finally try playing Marauders again. And see if this shit still works. Okay, doesn't capture. Wonderful start. Okay, let me try fix this. Okay. Мы сегодня хотели поиграть мародеров, но эта штука даже не хочет теперь капчериться. Странно. Так, давайте-ка попробуем кое-что еще. Properties, capture specific window. Странно. Ну-ка, если так. Я. Окей. Ладно, если создадим новое. Нет, тоже нет. Окей, придется по-другому. Эй! Эй, Юна, hello, привет! Hello, hello there, thanks for the raid. Really appreciate it. Glad to see all of you here. Yeah, hello there. Unfortunately, we're having some technical difficulties right now. Hello there. Hello, glad to see you here. How you been doing? What you been streaming? Yep. Unfortunately, it doesn't go well on our end. We're playing Fall Guys. Wow, that's fun stuff. Okay, maybe this one. Эй, привет! Мы наконец-то вышли из подвала на свежий воздух. We didn't win, unfortunately, but it was fun. Well, as long as you had fun. That's great. Yep. And we wanted to play... Well, I wanted to play the Marauders today. But unfortunately, the game does... Well, it was a pain to even launch, but now I can't seem to capture it properly. Oh, there we go, finally. This piece of shit finally works, god damn it. Okay, but yeah, hello everyone. Glad to see you here. And yeah, tonight we're playing Marauders. The retro-futuristic kind of game when you where you raid spaceships with World War II era weapon. And not only that. Yeah,
Finally, it's working. It's working. It's working. Okay. Let's see what we have in terms of gear. Oh, look. You know, sometimes indie games like... No, not exactly indie games, but some specific games like this can include very specific kinds of weaponry that you don't meet anywhere else. Like this Terminator shotgun, also known as the worst shotgun in the world. Have a nice stream, Walter. I'll go get some food. Okay, have a nice meal, and again, thanks for the raid. Really appreciate it. Okay. Let's see what we got. We got the VZ Club, also known mostly as Scorpion. It shoots burst fire here. And it's pretty, actually, it's pretty good. Also, if anything, we have 1911, sort of shotgun, some other stuff. But I think this will be enough for now. You know, let's have some quick raid. Get some stuff. We have helmet, okay. We have helmet, we have backpack, we have armor, and gun. So we're pretty much set up. Now we just need to wait for the matchmaking to work. But yeah, this game is mostly like Tarkov. If you know Tarkov, you mostly know this game, but except there's also spaceships. Before you actually start shooting stuff, you have to firstly get to the place you wanted to raid on your little spaceship. And if you need, you need to also fight other spaceships on your way. Then you actually get on the space station, shoot everything that moves, and grab everything you can. Эй, привет, Федорос, да, наконец, да, ура, к счастью, стрим. И, к счастью, вроде бы пока что мы ни к одному еще матчу не присоединились, но оно работает. К нам еще должен присоединиться Заланар, но я не знаю, когда он присоединится. Я чуть не проспал стрим. Да, ладно. Я на самом деле не был даже уверен, будет ли сегодня стрим. Из-за того, насколько нестабильна эта штука. Окей. Надо еще заодно это на нижние слои. Окей. Да, я видел на ПК, но работает. Да, пока что. Но мы даже ни к одному матчу еще не присоединились. Окей. Usually connecting to any match takes up to 2.5 minutes. So we have to wait a little bit. Okay, let's see what crafting recipes we can unlock, by the way. MP40. MP40 is kinda underwhelming here. Not the best weapon. It shoots really slow, and for that slow fire rate, it has pretty low damage output. Oh, okay, we're in. Okay, да. Игра спаунит тебя в начале игры с MP40, но MP40 крайне, не знаю. Мне не понравилось это оружие из-за медленной скорости стрельбы и низкого урона для этой скорости стрельбы. У нас сейчас мини-пистолет-пулемет, который стреляет... Ну как, у него большая скорость стрельбы, но он стреляет по 3 патрона очередями. Но он довольно хорош, я его потестил до этого. I played some matches before the stream and tested some things out. But still, I'm pretty new to the game, so... Yeah. Excuse me for some of the red tactics I may employ. Ну да. Я хоть и поиграл немного вне стрима в это дело, но я все еще очень новичок в этой игре. Окей. Let's go. Loot, kill, escape. That's what we're gonna do. There's a little possibility that the game will crash when you enter the cockpit. Okay, it doesn't crash, so now we need to find the space station. Hi Walter, have you been? Well, pretty okay so far.
We're playing pretty unstable game that can crash on us at any moment or even crash your PC. You know, let us out of the basement. Okay. But yeah, we're okay so far. Playing Marauders, it's some, well, interesting alternative to Tarkov formula. As you see, we have spaceship as well. Земли в иллюминаторе нет, нет, только какая-то разрушенная планета. Okay, I see, a small space station inside an asteroid. Okay. Ага, понятно, маленькая космическая станция внутри камня. Okay, maybe it will be easy. What the fucking hell? What was that? Who's shooting us? Shit. Another ship. Take this, you bastard. God damn it. Okay. Okay, there's already another player here. Okay, тут уже другой игрок. Okay. Let's try getting from other side. Also, we need to locate the exit gate. God damn. It took half of our ship. Он снес половину корабля. Okay. Let's do this. I'll get that bastard. Я поймаю этого ублюдка. The game generously leaves you free gun and ammo every start. Okay. Let's roll. This place seems pretty small, so there's a high chance that we're gonna meet our little aggressive friend. Hope he doesn't have a company. Okay, это место кажется маленьким, поэтому вероятность того, что мы встретим нашего друга, довольно высока. Airblock 1A. Запомнили. Воздушный шлюз 1A. Hey, we got something already. Best. Not bad. Listen for the footsteps. Something. Что-то слышал. А. Got him. Shit. Okay, stay calm. Another one.
Оу. Окей. God damn, his rifle almost destroyed. Окей, его винтовка почти убита, поэтому смысла нет ее брать. What's our missions? Examine the furnace works, kill one more other. This is better. Это лучше, оно целое. Gotcha, bitch. Okay. Doing good. I think I heard someone there. Господи. Red Zelenar. Да, рад тебя видеть. Сейчас я, наверное, тогда быстренько сбегу. И пойдем вместе. Да, наверх крутить, я знаю. Мне кажется, я ли кого-то видел. Saw something? Нет, нет, показалось. Окей, давайте сваливать отсюда. Где-то здесь или выше. Гали. Окей. О, лорд, they're coming. Ой, а? Еда хп реген, это у нас нифига. А у нас есть фига.
у нас А1. Утром пока есть, пока есть. Окей. Опа, я друг. Thank you. Спасибо, я это поем. И зуб, две аптечки есть. А может быть лекарство. Баба. Окей, найс. Вообще мне тут везу еще рюкзаки. Смитер. Серва, да. Пусто. О май. Окей. Золотое колечко. Рядом с трупом лежало что-то. Не заметил. Руда, но я не знаю, сколько она места занимает. Десять минут. Там серьезно лучше сваливать. Одно. Ладно. Дисфектант пошел. Блин, я немного заблудился и потерял, где наш ангар. Это ангар у нас А1. Док А1. Нам надо найти его. В сторону охранки. Беги, не ошибешься. Ну, я так понял. 4D, черт. Вот и охранка. Веллорд. Блин.
Ну ладно, фиг с ним. Фигня, Веллард. Ну да. Пробовал его. Стреляет медленно и... больно использовать. Вот он. Вот он выход. А, черт. Да, там уже стрельба началась. Ладно, пока он... Черт, где ворота? Где ворота для побега? Вот они. Окей. Okay. There it is. There's the escape. Just need to a little bit more. Окей, okay, еще немножечко. Come on, we can do this. Давай, детка, давай, я знаю, ты сможешь. Так, мины. Ух, окей. Окей. Ух. Мы сбежали. What did it? Collected the stuff and got it all alive. Yeah. Okay. Ну что, Залнар, где созваниваться будем? Куда захочешь? Так. Ну, давай, наверное, в твоем тогда. А, я уже вижу, ты в своем. Давай, я в своем. Эй, привет. Привет. Рад тебя видеть. Окей. Рад тебя видеть. Что? Я тоже рад тебя видеть. Это хорошо. Окей. Так, военные облигации, получается, собрал. Все украшения же, они просто на продажу. Да. Облигации тоже можешь продавать. Отлично. Никелевая руда нужна на рынке иногда, чтобы обменять. А серебряные, золотые и медные монеты тоже на рынке нужны. Угу. Понял. И одна здесь за это серебряная монета понадобится по контрактам. Оу, ясно. Так. Сейчас продам золотые колечки. Ты же закинул в рюкзаки уже... штуки всякие, да? Ну да. Так. А, да, я же вейк еще могу закинуть. Зачем тебя обнимают? Я не знаю. Я увидел его, думал, что штука редкая. Ну, в целом она не супер. Ну, то есть она достаточно редкая, но она достаточно бесполезная. О, все-таки бесполезная. Наверное, да, разряжай и продавай. Она полезна только в продаже. Окей. И можешь этот терминатор продать. Он тебе точно не пригодится. О, да. Он, значит, и в этой игре настолько же бесполезный, сколько и в реальной жизни. Раньше он был имбовый. Оу. Потом его понерфили, и он стал бесполезным куском. Понятно. Прощай, термодробовик. Окей. Термодробовик, да. Эй. Огнеметное топливо продай. А, продать тоже. Окей. Ну а зачем оно тебе? Ну да. Облигации тоже продай. Точно, облигации. Мы богаты. Маузеры можешь разобрать. Ага. Разобрать, не продать. Да, я понял. И патроны не забудь вынуть. Тебе 10 миллиметров в каких-нибудь других пушках понадобится. Угу. Так,
Разбираем маузеры. А, да, кстати, не забудь это. Сейчас будет финт ушами. Не забирай лут из скрапинга. Да? А, блин, фак. Да. Все, я забрал. Ну, пофиг. Ладно. Просто в следующий раз не забирай. Ладно. А зачем? Ну, он там хранится. Оу, то есть его можно тупо хранить там? Ну, да. Вау. Я тебе сейчас скрину кину. Скрину кину, да. Кину скрин. Эй, okay. Hello there, Генгализи. Thanks for the visit. Really appreciate it. Смотри, какой у меня утилизация. Классно. Ну-ка. О, боже. О, найс. Ага. Окей, учту в следующий раз. Да. Только, например, ты не сможешь разбирать какие-нибудь вещи, у которых есть большие изделия. Mm-hmm. Ну, там, типа, листы и так далее. Но если ты очень долго будешь закидывать, оно все-таки разберется. Так что немного упорства, и оно разберется. Окей. Так. Что у тебя на рынке, кстати, есть? Так, на рынке. Золотую монету просит, бисквит, банкноты. Блин, велорды как раз один просит. Три штуки. Три. Да. И один просит бриллиант. Велорды можно купить вообще, если что. Это не проблема абсолютно. Ну, кстати, СТГшка неплохая. СТГ. Томпсон уже находил? Томпсон находил, но терял уже. Понял. Я как-то попал на корабль, где челы с Томпсонами одними были. Окей. Мам, says hello to you again. Окей, thanks. Передавай привет от меня маме. Окей. Так, ладно. Кольт, наверное, тоже можно разобрать. Кого? Кольт. Кольт. 1911, который. Ау. Ну да, тем более. Там есть специальная версия 1911G, Government. Она нужна будет по квесту в будущем. Оу. Карабин в целом-то хэнс не можешь оставить. Достаточно прикольно, если уметь им пользоваться. Угу. Но ты главное не делай, как я, не засоряй все. Так, у тебя команда бэкпак-то, он же этот полностью забит, да? Ну да. Хочу посмотреть, чем он забит. Понятно. Фигня всякой. Ну, пока что у меня фигня всякой. Чего особо ценного у меня нет. За исключением пары касок и аптечки. Жалко аптечку. Ну, заходи тогда ко мне. Там play и join эту сейчас. Team. Play as team, join crew. Так, friends only. Friendly. Напиши пароль в Discord. Ты должен его знать. У меня всегда одинаковый пароль. Okay. Да. Окей, сработал. Эй, вампирчик, привет. Спасибо, что заглянул. Вау, ты круто выглядишь. Спасибо. Этот пистолет, пулеметик мне аж понравился. Ну, этот белки, который. Визиклоб. У нас он называется... Как он на русском называется? Даже клоб. Ну, тогда тут же. Вообще, это этот. Скоробей или как его там зовут? Скорпион. Скорпион? Да. Скорпион, да. Почти угадал. Так, ну что, поехали? Стоп, у меня бинтов нет. Я только сейчас понял. Я тебе дам. А, ну ладно. У меня... Что тебе вытащить? Аптечки две дам и спиринт. Окей, да, аптечки было бы неплохо. У меня все равно куча лишнего аптекарства. О, шикарно. Я просто не храню аптечки обычно. А. Я выхожу без них. Окей. Я просто обязательно что-нибудь с собой беру, потому что получаю много. Я либо умираю, либо всех убиваю и лутаю в аптечке. Окей. Как бы. Круто.
Блин, еще Велби понравился местный. Шикарно проносит. Ну или просто мне везло с хэдшотами. Ты нажимай, как будешь готов. Мы поедем. А, окей, окей. Это звать. Извини, забыл. Точнее, не понял, ты что без тут. Проблем. Кнопку нажать. Что это? Секунду. Без проблем. Я тогда отойду на секунду. И... все, неважно. Очередной раз реклама. Ладно. Сказал Нар, отошел, я заодно выпью. Окей. Пиво. Нет, мы не пьем пиво. Если мы пьем алкоголь, то это, скорее всего, виски. А так я взял себе немного кофе. Честно, не успел до тебя? Да, да, успел. Да. Хорошо. Я тебя в диску это включу на стриме, да? Конечно, конечно, включай. Короче... Дело к ночи. Я могу тебе велорады сейчас купить, если хочешь. Да не, у меня и так их полно. Велорадов? Да, велорадов. Угу. А, нет, не велорадов. Видел. Черт, не велорадов, а велби. Короче, я тебе куплю 3 штуки, потом как-нибудь в каком-нибудь рейде выйдем и тебе их отдам. Ну ладно, давай. Ладно, не жалко, все равно. Окей. Смотрел местные скинчики? Ну да. Приглянулось что-нибудь? Пока не особо, разве что... А, блин, забыл, как он называется. На что похож? Ну, в общем, маска вторая, которая по списку. И... Mm-hmm. Вроде бы предпоследний костюмчик. Кажется, неплохой. Mm-hmm. Понял. Остальное, не знаю, как-то так себе. Хорошо. О, блин. Я контракт, оказывается, могу завершить. Заверши. Окей. Отменить? Да, мне нужно место просто в инвентаре очистить. Спасибо. Так. Короче, смотри, всю еду продавай. О, окей. Нахрена тебе еда здесь? Ну да. Поедим на миссии. Ну как, есть будем то, что найдем. Вон еще там это, военный повер, да. Что там еще? 32 ЦП можно продать. Ах, да, стоп, нет, нельзя, ты же пользуешься. Ну да. Типа, у меня лично нету 32 ЦП, 9 миллиметров на базе не нужны. Угу. Что все это спихать. Так, ну-ка. Есть. Могу подпнуть, да. Тебе надо теперь 3 игроков убить. Ну да. Ну ладно, теперь все, пол точно готов. Ты обычно с каким оружием тут бегаешь? С каким найду? Окей. Обычно все, что я набираю в рейде, с тем я и хожу. Угу. Типа, у меня сейчас заполненный битком этот, с кучей оружия склад. Oh. И я все равно хожу голый, потому что я не хочу терять то, что надо. Ну, значит, играешь так же, как я играл в Таркове.
Выбегаешь с пистолетом, а дальше чем найдем? Так. Не забудь патроны забрать. Угу. Ага. Здоровье, да, нормально вроде. Так. Путем по заданию. Так, понятно. У меня по заданию манифест изучить. Флагманский корабль. А, убить одного командоса. И капитанские документы. Так. Блин, да. Я встать за турель. Все, вставай. Ага, окей. Так, пока что все спокойно. Да, там один залетел в этот, в тюремную. Oh. Нам бы найти на самом деле эту штуку. Было бы неплохо туда сходить. Mm-hmm. Hello, Morningstar. Thanks for the visit. Можешь не шептать. Окей. Окей. Турель. Это не турель. А? Где? Сзади? Над нами? А, это просто маяк. Да, это маяк. Вот сзади нас сверху была турель. Ее что-то сломало. Понятно. Это плохо. Кто-то там до сих пор ведь стреляет, летает. Так, я вижу этот. Капсула отошла. Впереди корабль. Это значит только одно. Значит, там вот этот флагшип, который нам и нужен, скорее всего. Оу. А, нет, он куда-то полетел далеко. А, не, ну вон он стоит, да, я вижу. Он, видишь, впереди капсула летит. А, стрелять? Не стрелять по ней или как? Ну, можешь пострелять, типа. Ты вряд ли попадешь. Ну да. В общем, нам вот на вот этот корабль обордажиться надо. Ой. А, вот этот впереди который? Да. Окей, понял. Можешь тогда идти уже, готовиться к абордажу. Окей. Только не забудь, что мы там будем не одни. Угу. Окей, в иллюминаторе. Окей, в иллюминаторе. Так, найти бы еще, блин. Здесь поставлю. Внизу, сзади. А, ну да, вижу. Escape pods, вот они. Заходи, заходи. А, окей. Что же там тоже два? Ну ладно, важно. Нет, я улетел. Подлетай на F, нажимай. Окей. Зашел. Есть. Зашел. Блин, я не знаю, где ты. А! У меня враг. У меня лаги. Блять. Сейчас, я иду, я слышу. Ты еще жив? Да. Окей, ладно. Он сдох. Кажется. У него стенд был. Угу. Ты там аккуратнее, там еще ботов. А! Минус один. Хватит. Блин, меня сейчас убьют. Аккуратнее с этим. Блин, 20 хп осталось. Ты там забейся где-нибудь. И жди меня. Окей. Если что, я неподалеку от двигателей. Хорошо. Нет, получается над двигателями.
Все около двигателя теперь точно. Живем, живем, стараемся. Ромать. Я заебалась с этим идиотом перестреливаться. Я больше. Украл красную каску и броню командоса. Слышу стрельбу перед. Я сдох. Хочу, вон сдох. Хочу, хочу. Валера! Его звали Валера. Мда. Он сдох. Так, лох. Я теперь понял, почему он не мог убить, у него говно, не оружие. Ух. Окей. Что там у него было? У него мат 49 был, который тебе дали по заданию, так что... Оу. Короче, я нашел тебе плюшку одну. Окей. Но только я использовал те аптечки, которые я хотел тебе дать. Извини. Окей. Ладно, надеюсь, я переживу. У меня еще есть бинты. Сейчас я еще этого оборванца залутаю. Хотя нахрен мне стен. Так, ладно, я иду в твою сторону. А, если что, я около двигателя. Тут СТГшка! И как мне это все уместить, блин? А, ладно, я с тобой сюда зайду. Я бегу в тебя. Окей, если что, я стою около двигателя. Слышу тебя, идешь вроде. А, вот и ты. О, привет. На. О, Дарин. Шикарно. Пошли за мной. Сейчас. Тебе его в руки взять надо. А, окей. А чё ты эту штуку выбросил? А, там песок. Ладно, неважно. Это ещё у нас что? Вода. Я попью. Так, вот твой труп. Забирай с него СТГшку. И на тебе еще сложенную сумку, можешь туда положить что-нибудь. А, окей. Блин, достаточно места. А, сейчас по-другому тогда сделаю. Ты выкинул еще мешок, да? А, кстати, да, бинты. Раз, два, три. Шоколадку я себе оставлю, мне без сути. А, я тебе еще шлем взял, если тебе надо, конечно. Девятка. Oh. Ты винтовку лучше забери. Сейчас. Не можешь взять, да? Нет, недостаточно места. Так, выкинь, возьми заново. Этот. Ну, рюкзак. Ага. Это Багулина такая. Ау. Забираем. Вот, теперь забираем. Шлем забирай. А, спасибо. Так, теперь нам надо наверх. Так, куда? Наверх пошел. А, тут открыто уже. Я не вижу просто, куда ты тут. Наверх. А, так это тут ты. Вот там чувак без. Мы тут вдвоем на корабле, не волнуйся. Так, ты где? Да я там все же. Ну иди сюда. А, вот вижу тебя. Так, тебе надо документы, да? Угу. Документы здесь. Здесь. Ага. А здесь вот. Что-то лежит, и это груз. Бери груз. Сейчас есть экзамен.
Он 18 тысяч стоит, там может быть вообще все что угодно. О, шикарно. Ты шлем можешь положить себе в разгрузку. Да. Уже положил. Да, я просто с задержкой как бы. Так, тут пусто. Значит, мне надо навигационный маячок активировать. Он у нас здесь. Радиобуй. Так, паяльник! О. Вау! Бери паяльник. Окей. Просто так. У меня уже есть один паяльник. Так, я тогда эту винтовку все-таки выброшу. Давай я ее возьму. Угу. У меня место как дерьмо. Если захочешь, я тебе ее потом вынесу. Да, не. Оставь. Хорошо. Все, выходим тогда? Выходим тогда. Па-па-па-па. Все, птички полетел. Ой. Можем все. Вернуться на корабль и зайти еще полутаться. Или выходим. Давай выходим тогда. С проблем. Да, тут еще один корабль был. Он видишь, что-то стоит. Это не наш. Да, я понял. Не забывай ускоряться, пока да. Жизнь спасает. Это точно. Золна выглядит как солдат Крига. Если бы у меня панцирная броня была, ты бы сказал, что я не частично так выгляжу. Ей, шикарно. Но мне это дело все нравится гораздо больше, чем Тарков на самом деле. Мне тоже. Двух мародеров убил. Ну, шикарно. Да. Не выполнили за парочку заданий. Я тоже два задания выполнил, конечно. А, ну вот ты как раз выполнил задание на убийство. Угу. Ну все, бомба. Ага. Так. Мат, как думаешь, продать или разобрать? Нахер убирай его. Разбирай. Разбирать, окей. Простите, самый французский, конечно, но... О-о. Я с этим денимом ничего сам не могу убить. И меня никто не может с ним убить. Окей, так. Это контакты. Я выполнил. Так, уже еще тогда выбросить. Так, если хочешь, можешь выложить то, что ты взял, наложил все себе, я тебе МП-40 вытащу. Если хочешь, конечно. Да не, МП-40 и так есть. Но мне она точно не нужна. Угу. Так. Так, что же... Как же мало тут инвентаря все-таки. Ты его можешь увеличить? Всего лишь за несколько лет страданий. О, да, я вижу. За очко престижа. Да. А потом 2 и 4. О, ужас. Одно очко престижа — это 50 уровней. Оу, фак. И сброс всего. О, боже. Нужно больше места, это точно. А так, у тебя есть контейнеры? Я не помню, на каком уровне они открываются, но ты можешь их крафтить и как бы использовать, складывать туда вещи. Они открываются на 22 уровне. Нет, это большие, там есть маленькие. Маленькие? О, 8. Я могу их открыть, отлично. Ну, давай. Так. У тебя как раз инструменты были. Да, у меня как раз вот они, да. Синтетическая обвязка. Нужна у меня только одна, блин. Ты можешь поразбирать там пистолетики, шляпки дешевые, чем-нибудь таком. Из этих, из сумки походной есть точно, которую я тебе кинул. Угу. И там вот точно есть эти синт-материалы. Ну да. Блин, одна у меня уже служит как контейнер. Так ты можешь ту, которую я тебе дал, разобрать. Угу. Я тебе вынесу этот рюкзак, рацию. Так, supply drop открывать?
Но если ты готов играть в рулетку, то да. Тебе там может как выпасть топовое оружие, там два пулемета, так и ничего такого. Черт. Ладно, я тогда пока что разберу один МП-40, чтобы место освободить. Оукс, блин, как раз ведь. Красный ящик набралось за счет этого МП-40. Ну здорово, аж правда. Ну да. Через минуту сейчас скрафтится. Он пожертвовал своей жизнью ради всех. А ты вытащил из него патроны? Нет. Я забыл. Кому они нужны, эти патроны? Сейчас, кстати, пираты продаются. Я могу тебе вещи... А, ты можешь сам еще мешок взять, окей. Ну да. Хочешь, скажу забавную штуку? Какую же? Там на последних заданиях надо будет убить 10 человек живых мародеров с мачете. Офигеть. С мачете. Да. Может, с мачете. Особое извращение. Да. Но эти задания смысла нет делать, потому что у них прогресс сбрасывается. Ну да, я слышал. Мне кажется, забивать вещмешок не самая лучшая идея. Так. Места нет. Вижу. Положи себе в инвентарь. А, ну у тебя уже хватает места. Да. Он там 3 на 3. Отлично. А, блин, прикол. Такой маленький снаружи, такой... Да. Вот, к сожалению, почему-то как в Таркове здесь нельзя сделать. А мешок в мешке не выходит. Зачем это скрыл этот шлем? Я не знаю, зачем ты этот шлем достал вообще. Ага. Нафиг его. Что? Места нет. Угу. А. Просто перетаскивай его, пока не разберется. Окей. Может, будешь использовать его для этих... Ну, для стрелячих, а ресурсный контейнер потом еще сделаешь. Да, да, это мысль. А, как ровненько все выложилось, а? Да. Теперь сложи куда-нибудь в уголок этот контейнер. А? Если что, можно его подписать. Сейчас подпишем. Нет, не хочет. А нет? Окей, ладно. Место более-менее освободили. Я тут, кстати, понял, что мне надо кое-что изменить. Mm. Хотя это не так сильно влияет, но просто у меня куча всего в трех рюкзаках объемных. А объемный рюкзак имеет на один слот меньше, чем рюкзак рация. Oh. Вот. Получается, что... Можно было бы их заменить. Я тут подумал, какая разница, все равно вайп скоро. Угу. Да. Так что, тебе МП-40 вытаскивать? Давай. Хорошо. Патроны взять? Ага. Хорошо. Сейчас посмотрю, есть ли у меня 3 десятки вообще. У меня нет 10-миллиметровых патронов. Да ладно тогда. Ну мне-то он не нужен. Я могу тебе его вытащить. Mm. Дальше ты как-нибудь сам тогда. Окей. Так. Ладно, если что, я готов. Сейчас я... Thanks for being there, Morningstar. Дайте мне секундочку, пожалуйста. Это новая аптечка. Yeah, thanks for being there, Morningstar. And right now I'm playing with one of the Russian friends, so I right now I'm speak mostly on Russian. Hope it's okay. Мне взять с собой парочку отмычек еще? Давай, на всякий случай. У меня есть одна. Mm.
Ладно. Ладно, поехали. Когда такими вещами не заморачиваюсь, я просто иду вперед. Да. И использую, что нахожу. Это правильный настрой. Если я все теряю, я просто иду без всего. У нас, кстати, один раз была такая штучка, что мы вышли вдвоем, и на двоих был пистолет и броня. Я взял пистолет, там парень взял броню, и мы вышли полностью одеты. Вау, найс. Ну, у нас точно была у каждого броня неплохая и оружие. И рюкзаки были. Шикарно. Вообще жесть. Я в шоке. Но все-таки крайне как добро со стороны этой игры, что они хотя бы люгер нам оставляют. Так. Я там по 40 выкинул. О, спасибо. И, ну ладно, на тебе аптечку. Ох, спасибо большое. Маленькую. Все, что есть. Так. Performer Central Teller. Экзамен астероид. Астероидная шахту, Terraformer, Production Manifest. Ну что, шахту или террафлю? Ну давай, давай шахмат. Ой, шахты. Давай шахмат. Так, перед нами корабль летит тоже в шахты. О, блин. Стрелять по нему? Как хочешь. В любом случае с ними там столкнемся. Б. Да. Вот только надеяться, что это такие же... О. Еще один летит сюда, видимо. Бак. Ой, без какой. Окей. Пошли. Я иду. Может, за укрытие встанешь? Да. Конечно, понимаю, это у нас бессмертный, но все-таки. Я не сдох. Я почти... Ну, чуть не сдох. Так, это у нас пицца. Могло бы быть и лучше. Мотор не нужен. Здравствуй, Тайбат. Перед нами. Минус. Есть. Так, мы нашумели. Угу. Будем готовы к гостям. У него СТГшка. Вау. Забирай. Да-да. Сразу в слот бери в руки. Патроны забери. Ай, патроны у него есть. Как мило с его стороны. Может кто-то в крысе сидеть, если что, не забывай. Ага. Маузер. Открыл. Выходи. Что у нас тут? Огнемет, спасибо. 19-11 штампованный. Так, патроны. Порох экстра класса. 54R, 45. Компост. Обана. Находимся.
Впереди. Он. Фак. Окей, я жив. Справа еще кто-то, что ли? Да, справа. NPC, кажется, ходит. Или не NPC? Давай за мной. Стэн. Спасибо. Там лючок внизу, да. Где? Я не знаю, тут нет. Сверху, что ли? Ага, ага. Сдох? Да. Сдох. Перезарядка. Ага. Возьму шоколадку с водой. В холодильнике еще вода возьмешь? Это рюкзак и тяжелят. Ну тут пусто. Тихо. Сзади нас кто-то зашел. Я дверь слышал. Там кто-то промелькнул, кажется. В проходе. Слева захожу. Я за тобой. Чё-то никого не вижу, блядь. Чё, показалось, что ли? Не, вон ходит там. Так, зайду с другой стороны. Блин. Он здесь, в двери был. Попался, убил. Боже, я. А? Вот так. Это наш человечек был. Томпсон. О! Убирай. И морфин. Окей. Вместо МП-40 тогда возьму. Да, конечно. Это я заберу. Ну, это кольцо можешь взять. А, кольцо. Хорошо, мы его приняли. Ага. Да это новичок был. Ну да, я так и заметил. Банкнота. Заряжен, хорошо. Чё тут кто-то бежит? Справа. Пойду справа. Нет, тут стена. Это бот. Окей. Всё, справа не бот. А может... А, не бот, он бой. Прикройте одинку, пожалуйста. Сзади слышал. Не могу понять, откуда. Он там бегает, блин, с той стороны бот. Можешь мою броню забрать, если что. Она с этим 9 уровень. У меня 11. А. Но у тебя нету этих. У меня подсумки есть. А, да? Да. Ты какая у тебя? А, так. У тебя панцирь, ну, все. Панцирик, да. Пошли. Тут кто-то идет. Снизу еще. Пустой, пустой! Добил его. Вот с пулеметом! Охренеть. Отдай пулеметку. Кто? Вот. Фак. Забери у него шлем. Окей.
Это не бот. Воу. Окей. Нифига себе, ты его в полет отправил. Или это... Да, это бот. Я переключаюсь на Томпсон, потому что... Без проблем. Ну тут кто-то был точно. Видишь, все открыто. Угу. Аптечку я использую. Конечно. Хотя странно, что... Дверь открыта, а... Ничего не забрано. Да. Ладно. Так, у тебя еще много места? У меня места вообще нет. Окей, заодно задание выполнил. Документы прочел. Это у нас тут такое. Винтовка ЕМ-2. О, нифига себе. Надо? Блин, ну давай возьму. Вместо Томпсона тогда взять. 4 или 5 слотов. А что у тебя по слотам? Ага, ну ладно, я могу тогда пистолеты выкинуть. Там пистолеты выкинь, к черту. И металл выкинь, армированный. Точно. Он нет. 5 слотов занимает. Недостаточно места все равно. А, понял. Сейчас по-другому. У тебя это, на колзу застряли. Да. Все, отстали. Понимаю, чать. Здравствуй, Нанамита. Есть. Все, в лес. Да ты на приколе, что ли? Еще один груз. Вряд ли нарву. Я заберу груз, конечно, такой. Я у тебя тогда кое-что возьму. Там винтовка лежит. Ну что, пойдем? Давай, валим отсюда. Ну давай, пошли. Да нет, тут есть... Там, пошли сходим. Может быть, там будет большой разрыв, и мы тебе на него оденем. Да-да, привет, Нанамита Ленарова, я вас вижу. Себя да, завозит. Ну, тоже здравствуй. Чё, прикроешь? Где ты? Фак. Да ты сейчас уже. Тележки. Окей, вижу. Прикрывай. Черт, сзади кто-то. Ты все что, справа могут спрыгнуть? О, фак. Понял. Заходи. Ой. Заходи. Сверху был кто-то. Ищи рюкзак. Брен. На. Просто на приколе игра. Я понял тебя. Катулка. Монеты. Забираешь катулки и монеты, они важнее okay. всего. СВТ 40. Шлем 11. У меня 12 сейчас. Ой, я ненавижу эту игру, если честно, после таких приколов. Мне не помещается уже третий, сука, груз, маркировка. Я сейчас разрежу, Брен. Окей. Брен говно, кстати. Да? Блин. Да. Я думал, что-то более-менее хорошее. Ну, тебе не помещается, да, никак? Обидно груз вставлять. Да. Может, ну ее эту винтовку, а? Там, может быть, что-то получше. Ладно. Так. Я могу сделать так. Я могу ее забрать, если хочешь. Давай, забирай тогда. Ладно, съем шоколадку. Это место освободится. Крадется, что ли, кто-то? Я слышал шаги очень-очень тихие. Ну, там кто-то был, нет, я его печка. Не доб... Окей. Ну все, я взял, если что. Я взял сапогу.
Кого? Там был бот. Окей. Каска и мать посильно. Так, мы уходим как? А в смысле как? Ну, в смысле, на корабль идем или уходим на капсулах? Давай на корабль. Если успеем, конечно. Почему корабль? Бегают тут всякие боты. Угу. Вот мы и пришли. Отлично. Заходи. Зашел? Зашел, зашел. Ух! Три груза за раз! Охренеть! Шикарно. Мы еще не вышли. Да-да, да, надо еще убежать со всем этим. Это я маузера вытащил. Кстати, маузер неплох, а знаешь чем? У него есть автоматический огонь. Автоматический огонь? Охо, шикарно. Да, на автомате можешь стрелять. Шикарно. Плюс шикарно. У него можно купить улучшенный магазин и приклад, что улучшает его характеристики в том плане, что его меньше отбрасывает. Короче, достаточно неплохой пистолет, хочу сказать. Угу. Можно, получается, из него хороший пистолет-пулемет сделать. Да. Забавляет, что турель корабля — это заваренная башня танка. Угу. Ты с меня постреляй, посмотришь, как ее откидывает. Да, блин, это вообще упорто. А ты у Саснах был? У Саснах? В смысле? Угу. САС оперативника в инпосте флота. Да, был. Где? Тогда ты должен был видеть те танки. А, да, точно. Ну, трех команда убила, трех рейдов. Угу. Что такое место? Да. Как его найти? Время играть в Tetris. Ай, блин. STG-40, наверное, один тогда разберу. Я рад, я играю с Волтером наконец-то. Спустя сколько недель? Две? Не знаю даже. Только. Так, ладно. Чё у меня вот и не чат сдох? Ну вот. Почему-то. А, это Нанавита у тебя спросил, чего кого. Да, я ей ответил. Хорошо. Окей. И что делать? И как быть? Где место взять? Так, куда мне этот ящик положить? Ладно, починить, продать. Маркет, мне кажется. Ага, золотая монета есть. Блин, радио. Поместится же. Охрененно. Просто 10 из 10. Что? Я положил винтовку в пулемет. А, каким образом? Что? Впихиваю невпихуемое. Это круто ты придумал. Да. Сам в шоке. Так. Я не знаю, как мне пулемет этот выложить и продать, блин, но у меня там еще два контейнера. Кстати, попробуем, может, у меня хватит. Нет, даже нету инструментов на контейнер. У меня есть. Штук 9. О боже.
А Волта не ответил? Мысли ответил? Mm-mm. Не ответил. А на что я не ответил? Ни на что. Ну вот. Обидно. Ну вот, обидел опять. А так можно. Эх. Блин, вот бароновый сет как раз довольно красивый. Но на него надо барона 10 раз убить. Угу. И 20 на шлем. О, господи. Ну, наконец-то я вытащил этот пулемет от Хадамова. Какой же жопный боли это мне стоило. Мои соболезнования. Окей, я зайду пулемет. Найс. Я ненавижу эту игру. Так. Потому что теперь я не могу вытащить этот пулемет. Опа. Ладно, буду открывать груз. Винтовка краса, винтовка краса, маузер. Спасибо. Так, бренд, говоришь, не очень, да? Ну, мне не понравилось, что он вот так вот... У него прицел слева. А, понятно. Тогда я его скрапну тоже. Скрапай или продавай. Я обычно продаю пушки дорогие. Ну да, его так, лучше продать. Ну да, МГ-42 и два шлема и облигации. То, что мне на... Что правильно? Нет. Хочу не пиццу. Надо. Я тоже. С ананасами. Да блин, будет вам пицца с ананасами, но не сегодня. Окей, у меня пулемет не убирается. Ох, фак. Мне надо перезайти. О, блин. Ладно. Мне тогда как, выйти из группы или что? Да не, не надо. Ах, я паяльную лампу там бросил. Точно. Ладно, еще одну найдем. Рейден. Это... Держи свой поганый бисквит. Почему сразу поганый? Я не знаю, кто знает, сколько он хранился там. Канзак. О, привет, Канзак. Что такое? Надень модули на МП-40 сразу. О, меня засчитали убийство одного мародера. Ну, ты же убил человека, да? Ну, того, да. Который на меня выходил. А, да. Да, кстати, да. Тот, которого я заманеврировал. Угу. А, красотища. Ах, еще и с глушителем. Вообще красотища. Если что, можешь просто перетягивать их. Окей. Ну, уже. У меня просто чат как раз закрывает инвентарь, поэтому мне было тяжело ориентироваться тут. Понимаю. Оу, я понял. Mm-hmm. А. Игра не понимает русский шрифт. Пока да. What you doing here? Ты это еще, груз не забудь открыть. И открыть. Второй груз тоже не забудь открыть. Окей, открываем его. Та-та-та-та. Краса райфл. М10 ствол и шлем на 12. М10 это МАК-10. А, МАК-10. Окей. Так, блин, не знаю просто, насколько хороша или плохая эта винтовка. Ни разу и не... 7.62. Любой автомат 7.62 хорош. Окей. Она просто более компактная. И, внимание, суперприз, большой supply. Да может быть два пулемета. И у нас пулемет. И Intel, то есть, да, разведданные. Две штуки. Неплохо. Продавай. Окей. Контрола можешь просто перекинуть. Да-да, я забыл почему-то. Рейд. Продаем. Неплохо. Неплохо. Пулемет тоже продать. Он тебе не нужен. Только патроны выкинь. Да, точно. Да, да.
empty ammo, да, целых 100 штук, да. А теперь перекладывай MP40, всякое такое, себе в этот. Рюкзак. Дайте место пулемету, дайте место пулемету. Он занимает 3 на сколько там, 6, что-то такое. Ты бы лучше 2 винтовки положил себе в этот рюкзак. Есть. Окей, окей. 11 тысяч. Отлично. Пулеметы можно спокойно продавать как минимум, потому что их можно купить так же легко. О, окей. Ну там же вон с репутацией есть, да. Он. А вот тяжелый пулемет, то уже просто так не купишь. Я вот не знаю, вытащить тебе Супер Томпсон или нет. Да не. Оставь на всякий случай пока себе. У меня их 2. О. Ладно, я в любом случае ЕМ-2 сейчас вытаскивать не буду. Если ты, конечно, хочешь, чтобы я тебе ее вытащил сейчас. Ну, давай. Потому что чем раньше мы это сделаем, тем лучше будет. Давай, так, ладно. Давай. И я тебе вытащу инструмент. О, спасибо. Потому что, судя по тому, что я вижу... Да. Мне бы они не помешали. Веселая загной. Чё тебе там еще не хватает? Да, не знаю даже. Ты можешь вещь мешки покупать, разбирать их на синтетику. Угу, точно. По идее. Или броню, тут продается броня. Поздравляю с отсутствием школы. А ты чё кольца-то не продаешь? И воду? Я увидел, возбудился. О, боже. Как так-то? Не продана фигня. Давай туда обратно выйдем. Давай. Зачем тебе ножик, кстати? Я не знаю, я его подобрал. Сейчас бери. Куда? Welcome! Вау, кто это? Шинджи, спасибо за фоллоу. Шинджи, Аючи. Аюши, простите. Мои английские варибед. Хе-хе. Спасибо за фоллоу. Господи, как же мало тут места. Если Бог существует, то тогда где место? Короче, давай заходим, выходим, я тебе 3 инструмента дам. Ладно, ладно. Так, тебе все поместится, там винтовка, инструменты, патроны, 3 велграда. Надеюсь, поместится. Сейчас я тогда скорпиона выложу. Да, тебе ровно поместиться должно. Ну да. Зал. Зальчик, что опять? Я слушаю тебя, дорогая. Я вижу внимание. I don't understand. Yeah. Right now we're playing with my Russian bro, so right now our stream is on Russian.
Sorry, I don't speak English. Yep. But yes. Don't worry, next stream will be fully on English. So, we'll be waiting you tomorrow. Mm-hmm. Don't wait tomorrow. Why? Leave today. Okay. I'll work for now. Yeah, thank you. Really appreciate it. Have a nice day. Yep. Короче, Шаня попёрла, она хочет дик-трип. Вау. Ладно. Это у тебя морда, конечно, смешная. Про кого это ты? Про кота. Ох. Хороший кот. Мы сходим, только успокойся. Вон уж Волтер кашлять стал. Ох. Побереги его здоровье. I understand you, Fodoros. My English very bad too, don't worry. My English is very хорошо. Okay. Very хорошо. Understandable. Вообще-то okay. Мне хэн, ну да ладно. Я позитивно кашляю, мне смешно. Так, на, это твое. Где? А, вон ты где. Айда, спасибо. Айда, шикарен. Где выходы? Выход там. По идее, должен быть. А его там... Да, кажется. Да, нет, это порт. А, не, вон, вроде вижу выход. Угу. Чё, думал, я тупой, да? Нет, то, нет, конечно же, нет. Я тебе только позитивного мнения. Да-да, особенно в ДРГ. О, боже. Ты о чём? Иди крафти свои ящики. Ей. Ямщики. Эй, 9 XP. Mm. Мне мало зардёпнулся почему-то. Mm. И можешь задание заодно потом сделать. Mm-hmm. На 6. Понимаю. Так, чего он там просит? Угу.
Окей, ящик готов. Верно. Ты можешь переместить двухстволку вниз и положить туда шлем. Или паяльник. Кстати, паяльник можно положить. Он там ровно встанет. Точно, точно. Отлично. Красивое. Угу. Окей. Эта фигня очень много места занимает. Да? Mm-hmm. О, блин, да, тут же есть еще 40 и... Да, и все. Ладно, хотя может его... Можешь попробовать. Сначала тогда это... Не, рюкзак тоже неплохой, кстати. Он такой же, как и этот, как контейнер. Так. Что за игра? Окей, пришло время спросить, что за игра, что делаю, в чем цель. А, в целом... Жить, чтобы все потерять. Да, жить, чтобы все потерять, мародерить и воевать. Чтобы кучу лута собрать, а потом все это сдохнуть и потерять. Игра Тарков, но в космосе. Да, можно и так сказать. Мародеришь космические станции, собираешь лут. Как же чисто стало, кайф. Угу. Офигительно просто. Потом еще наделаю ящиков, и вообще радость будет. Ты много ящиков наделал. Тебе там еще контейнеры потом отцепят, которые больше, чем большие контейнеры, но они компактные, занимают всего 3 слота. Угу. У тебя там 2 слота свободные, если что, между рюкзаком и контейнер. А, просто у меня чат закрывает инвентарь, поэтому я плохо вижу тут. Угу. Окей, этот трейд я потом тогда сделаю. Так ты можешь прямо сейчас сделать. Да. В чем проблема-то? Он попадает. Оу. Каждый день. Окей. Так что лучше сейчас сделай. Офигеть, какая большая броня. Ты лучше туда, куда шлем положу, положи винтовку. Так. А броню поверни. Так, сейчас. Ты поверни броню и положи снизу от нее автомат. А, понял, в этом смысле. Нет, ты немного не так сделал. Да, я понял. Да, окей. А шлем, наверное, вообще продать нужно. Ну да, 9-й, так себе. Ты не так сделал. Справа сверху максимально броню, и под броней автомат. Окей. Идеально. Верни ее. Броню? Да. А, все, теперь я разглядел. Послушай, короче, вот эта вот вся зона, вот эта вот вся. Да, я понимаю. Тут у меня чат. Да. Я тут... Поэтому... У меня слепая зона тут. Матбаста, спасибо большое за фоллоу. Я не знаю, почему у меня не было этого... оповещения. Хочешь, кстати, скажу, что ты забыл? Что? Патроны. Для Томпсона. Да. Волтов Тетрис не очень хорошо. Что я говорю? Что он говорит? Волтов Тетрис не хорошо. А, я знаю. Я знаю. Ну вот, вы его расстроили. Как так можно?
Дали расстроили Волту. Волтан. Все, осталось только трейдить на банкноты. Банкнота у меня только одна. Фиговый трейд. Да. Да и вообще, когда ты кристалл поменял на боеприпасный ящик, тоже фигня на самом деле. Да. Я подозревал. Мы все равно это сделаем. Да. Ради науки. Так. Ты эти ящики с боеприпасами можешь в рейде находить. Угу. Я знаю. Почти. Я находил. Угу. Так, ладно. Вроде бы я готов. Вот, а можно погромче говорить? Извиняюсь, я иногда просто откидываюсь на спинку. А где ASMR? Ну, мы вроде бы в прошлый раз поняли, что ASMR звучит плоховато. Это тогда только для Дискорда оставим. Что ж ты так, Волт? Почему же ASMR звучит плохо? Потому что микрофон недостаточно хорош. Ну, главное, что ты достаточно хорош. Оу май. Спасибо, приятно это слушать. Не за что. Понимаю. Мне надо убить 20 охранников. Вау. Может, тебя шлепнут по ягодичке хоть? О-хо-хо. Почему? А так хотелось. Ползи, тюленька. Это из Королевская битва. Играл в это дело, когда она была на свече. Оно разве уже не загнулось? Написал, что... Но не знаю, можно ли в него играть не на свече. Угу. Да, просто я не помню, закрывался ли он на свече или нет. А, нет, это, кажется, другая какая-то подобная игра закрылась. Не Tetris. Я живой. I'm alive. I'm alive. Мы все умрем. Я возьму у тебя патрончики со стола. Я тебя крыль. Шо, где мы? А ничего себе, мы на краю галактики. Обой. Ты что-нибудь видишь? Нифига. А я вон вижу ворота. Ну, ворота-то да. А вон он. Значит, у нас либо шахта, либо еще какая-то фигня. Опять шахту полетим. Давай. Уничтожить башню. Вот там впереди летит этот. Шлепка. Хороший вопрос. Спасательный, как псула. Да. Выкакался из корабля. Главное, что не сюда летит. Угу. Остальное детали. Никто паяльник не взял, да? Нет. Of course. Как же ты топ-топаешь? Ну что, тебя застрелят первым, да-да? Ясно.
У нас, кстати, один раз такое было. Нас прям на респавне 3 человека зажало. Жуть. Да, сюда. Ой, стоп. Надо сюда забежать. Так, что тут у нас? Кожаный жилет, армированный металл. Да. Ты вообще все забираешь, да? Ну, не знаю. Я не знаю, что пригодится, что нет. Понимаю. Спасибо за хайдрит. Thanks for the hydrate. Не надо включить воздушный шлем этот. Ой. Окей. Okay. Если что, включаю воздушный процессор. Все, включил. Банкнота. Это я возьму. Окей. Okay. Ты куда ползешь, полудурок? Там кто-то стреляется. Еще кто-то идет. Фига не вижу. Ты никак не сдохнешь, что? Пришлось добавить с Томпсона. Ну а. Ну конечно же, паяльника нет. Ой, хорошо. Оба стрельба. Она была справа. Залнар, отличный слух. Ну да. Под нами. Слева был еще один, кажется. Либо никого. Еще похиляющий. Слышу, где он. Тяжелый щит. Супер. Ух ты ж мать, сколько тут всего. Груз с маркировкой, легкий шлем и М50. Блин. Давай пока заберем. Ладно. Куда бежишь? Я просто потерял. А, вот ты где. О, круто, щит. Воу. Наверху. Он убежал. Я хиляюсь. Окей. Он мог с другой стороны побежать. Побежать. Слева смотри. Справа еще может быть. Кого? Тихо. Да он где-то зашкерился, сука. Повезло, что я со щитом был. Фак. Где? Не вижу.
Чёртовы линзы. Пошли отсюда. Ладно. Ты где? Около лестницы, вот я. Пошли вниз. Кто хочет, сам пройдет, блядь. А вот и он. Нет, Опай. Не он. Или он. Отлично, бот поймали. Мои. Это не бот. Это человек. Ну тут медяк. Он еще кого-то убил, прикинь. Воу. А, ну да, капитанская карточка, вижу у него. Вот собака. Так. Главное, что он тут ничего не залутал. Я испугался. Блин. Я вышел, в меня сразу начали стрелять. Блин, я в это время лутался. Ничего страшного. Ты всего лишь чуть не умер. Илок ни хрена нет, ничего нет. Ну какой ужас. Да он даже по мне не попал ни разу. Окей. Офигительно. Ножики. Так, ты куда убежал? Я ищу труп этого. А, не сюда. Стенд. М45К. Пусто. Каменная монета. Крыска. Никелевая руда, брать не буду. Блин, вот как раз, когда мы полупустые... А, ну да. Говори за себя, стример, да? Кто еще полупустой? Если что, я могу тебе одну аптечку дать. Да нет, не надо, у меня еще есть. Металлолом, паяльник, нет, кабель. Серебряное кольцо, будешь брать? Давай. Берем. Ну, сегодня без хранить. Господи, где? Куда вы, блядь, беретесь-то? О, боже. Вон, на том свете. Ладно, пошли дальше гулять. Чё ж вы как-то еще не уйметесь-то, а? У меня на вас на всех патрон не хватит. Пятая яйца. Слева. Да. Сверху. Тут. Ну, Велгот. Недавно. Я хочу того чувака тут залутать. Окей. Okay. Еще кто-то ходит. Еще кто-то стрелял. Сзади тебя. Вон он. Ну, он сдох. Есть. Отлично. Бот с медикам. Медикам. Я не развожу резину. Вот ножик у меня тут лежит, если что. В маленьком контейнере. Маленьком. Окей, вижу. Пошли. У нас еще одно место, которое надо почистить. Окей. Можем еще тут посмотреть по-быстрому паяльник. Угу. Так, трупа. Видимо, это тот чувак, да? Да. Жалко парня. Так, здесь ничего. Здесь тоже ни хрена. Здесь.
кожанка или металла, я возьму. Так, паяльник. Толстый кабель, класс. Да, у меня тоже одни кабели подаются. Да, жаль, конечно, этого ДБК. Ну что поделать? Модерой. Чего? Че, Хэнсон? Пошли тогда вот это последнее место залутаем. Давай. На, ну, на кухню. Кухня. Дверь открыта. Вижу. Подъедет там. Да, слышу. Блин. Это я заберу. Идет сюда. МП-40, кстати, лежит. Так. Здесь. Жаль, технику с собой угнать нельзя. Да. Но у нас есть. Куда тебе эту технику? Ты идешь? Да, да. А мне просто кажется, кто-то бежит. Ты норм? Как вы все не поймете. Ну да, у меня где-то 6%. 5. Меньше, наверное, даже. О боже, давай я тебе аптечку дам. Да не надо, он мне снял. А. Я сейчас поем и восстанавливаю. Окей, окей. Кладку, все. Печеньки валяются. Чё тут у нас еще печенье? Водичка. Наслаждаемся жизнью. Еще водичка. Так, тут пусто. Вода, банкноты. Здесь вот. Банкноты. А это просто работник. Вот здесь вот, вот на этом вот, опа, а там не просто работник. Блин. Сдохнет ты или нет? Вот здесь вот, короче, лот появляется иногда. О, в виде понял. Рюкзака. Или мины вот здесь. Ага, окей. Я вниз спрыгиваю. Угу. Отмычка. Есть. Шо. Я выложу печенье и возьму себе бинт. Окей. Десять минут остается. Еще бинт? Хорошо. 10 минут — это много. Выполнил задание. Слушай, у тебя нет случайно? Ну, консервы. Ням-ням-ням. Кабель. Ну, вроде все, что могли, смотрели. Залнер бегает по дороге, все съедает. Ну да. У тебя точно пусто все? Полный все? Да, полный все. Там сзади кто-то нас? Или мне послышалось? Кстати, а что здесь? Я не помню. Я вспомнил, что здесь. Это шорткат до этого. До того места, где паять. Окей. Ну что, валим? Да. Подходы и металлолом. Это тебе стоит взять. Ага. Вместо химикатов. А, ты пистолет выкинул. Да. Бежит кто-то. Не бежит кто-то. Что у тебя было? Медяк. Давай. Мы вроде отсюда пришли. Да. Да. Я уже понял, спасибо.
Зажимай. Эй. Красивое. Стреляй. Стреляй серьезно. Вообще пофиг. Бах. Прям вообще так. Да. Шикарно. Когда стою, ноги видно только. А еще им бить можно. О, круто. Вау! Что это было? Пушка под нами, пушка под нами. Сейчас, сейчас, встаю. Ты забил. Я тебе это говорю не потому, что ты должен туда стрелять. Так факт. Окей, ладно. Мол, что нам пытается дать звездюлей? Да, эти, конечно, люди, которые бегают туда-сюда. Это что-то с чем-то. И догадался же он побежать вниз, блин, а? Куда мы пойдем в любом случае? Ой, ладно. Сколько я рейдеров побил? 14. И одного мародёру. А, на этот раз у меня только 2 убийства. Ну, ты... Кого там? А, майнера. Несчастный. Блин, я все-таки добил его. Бедолагу. Этот парень был из тех... Нет, я не ел мороженое. Господи, ну и дерьма я натащил. Сейчас будет все это скрапать. Этот парень был Blazing Supreme. Ага. Почему? Откуда у меня мороженое? Вы там Никита на уровень пониже, пожалуйста, придумайте. Ты что-то крутые дофига. Там есть одно мороженое, но оно бабушкино. Оно клубничное. Шикарно. Натрил гораздо больше патронов, чем настрелял. Хотя оно всегда должно быть так. Если все идет хорошо. Ну, как тебе сказать? Пойду продам я чек с провиантом. Вот я спер ракетницу. О-хо-хо, найс. Круто. Нет, ты не понял. Ракетница сигнальная. Оу, сигнально. Окей. Она стоит 2700! Вау! Вы чего? Серьезно? Что так дорого-то? Круто. А чё так дорого? Давай, наверное, последний рейд, а на сегодня закончим. Хорошо. Устал? Ну да, немного. Если ты устал, то можем сейчас остановиться, это не проблема. Ну давай тогда на сегодня закончим. Да. Было весело. Потому что я всегда говорю, что если ты устал, то лучше не выходить в рейд, потому что намного больше шансов потерять. Это точно. А мне моя броня сейчас нравится. Ну, мне тоже моя нравится. Ага, ну ладно. Так что да. Тогда на сегодня закончим. Спасибо за инфу. И тебе спасибо. Да, это точно. Ладно. Заранее тебе спокойной ночи или удачной игры. И тебе спокойной ночи. Да. Спасибо. И пока. Я из контейнера достал 3 кольта, блин. Офигеть. Из контейнера 3 кольта. Ладно, пока. Окей. Так. Что ж, да, на сегодня будем заканчивать. Спасибо за стрим. Вам спасибо за то, что были с нами сегодня. Простите, если я мало с вами говорил и
нечасто реагировал на чат. Но, да, просто с Залонаром общались, разговаривали. Я не хотел засорять эфир слишком большим количеством разговорок во все стороны. Все хорошо? Ну да, надеюсь. Извини. Да не, ты-то за что извиняешься? Это наоборот, ты меня извини, что я во время твоего стрима к своему чату обращался, иногда не глуша себя. А ладно, не мешал. Пам-пам-пам. Ладно, спасибо тебе, игру за... Да. Спасибо тебе за игру, Залнар. Было весело, и мы награбастали очень огромное количество шикарных штук. Но, блин, я уже действительно устал. Так, ладно, да. Кстати, Залнар, тебе... ты будешь еще стримить? Ты стримить продолжаешь или как? Не знаю. Просто эй. Да, наверное. Отлично. Тогда решено. Раз уж я ухожу, а Залнар остается, то идем к идите к Залнару. Продолжайте смотреть на его прохождение. Окей. Еще раз спасибо всем огромное за то, что были с нами сегодня. Это был Уолтер, и всем пока.